Здравствуйте. Зарядки Приветствую. Делаете? Ну, чуть-чуть пом... размягчаю. Значит, да. вы давно сидите в чат-пролетке? Ну, час, наверное, где-то. Блин, ну, ну в чат-пролетке нужно сидеть либо с валидолом, либо, короче, с алкоголем, потому что я нервы с... подрастают. Я с кофе, разные... с кофе сижу. А, ну вы так успокаиваетесь. тоже хорошо. С, натура... я, с я, натуральным я... кофе. Я, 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 я буратино на разлив беру обычно. не понял. Так что... Вы, с из какого города? Меня зовут Артем, я доничанин из Киева. Понятно, меня зовут Денис, я из России, Краснодар. Краснодар. Как, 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 как у вас на в Киеве дела? Так как тихо, спокойно, неспокойно. Как говорят в Одессе, спасибо, не дождетесь. Да мы как-то и не, не ждем ничего абсолютно. Я вас лично спросил, как. Как просто человека, ну, пере... а не как там понимаю... с политической стороны. Э, ну, периодически ваши пытаются обстреливать. Иногда прорывается что-то, иногда нет. Но в основном нет. Понятно. Потому понятно. что, скажем так, пвошный и щит у нас становится все более э, плотным, скажем так. Поэтому угу. становится все сложнее пробивать. Ваши чуд... чудо кинжалы. Такое количество оружия поставляют, конечно. Ну, нам не если не, б, не, если большой... не поставляли, да. Но, нет, большое количество оружия, большое. У вас в основном все натовское вооружение ну, У нас стоит. далеко не все натовское. Первые но три. Всё, что было... Первые нет, три была советская уже уже оно. Ну, ну я, общаюсь, я общаюсь с пацанами танкистами, которые до сих пор ездят на старых э, танках. И это не одна бригада. Извините меня. Даже там, грубо говоря, 100 танков Леопардом, это ничего, потому что танков в украинской армии там никак не спит. Я, я, я знаю, что офигел, когда с самого начала получается от СО, да, с нашей стороны я смотрел э, ну, телевидение, и там показывали, что отбили там какой-то опорный пункт, да, там с вашей стороны. Вот, и там были, короче, я офигел, когда увидел пулеметы Максим, короче, это вообще жесть просто, жесть. Да, пулеметы вот... Максим, это ж с революции еще, блин, до революции. Вот самое интересное вот. Так они новые, они ново-новые. Вы, вы так смеялись с этого, но почему-то вот, когда вашим раздавали ржавые автоматы. Ржавые? Ржавые. Но ну, по поводу ржавых автоматов, это фейк, потому что у нас ну, абсолютно новое вооружение. И, и, и старые там, может, какие-то советские АК-47, и то, которых уже, наверное, нет, он не, ну, не видел ни одного. Ну, вашим мобикам раздавали ржавый автомат. Ну, может быть, не, не буду говорить лично. Да, у вас говорить, у вас да. этот АК-12, кажется, да, вот этот современный. АК-12, да. Не, ну, вот вот как раз на, на вот этих АК-12 ваши в 2014 году полились. Вот как бы тут, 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 тут не спорю. В, не, в не, Донецке, Луганске. Не в Луганск. знаю, не видел. В Донецке, в Луганске, в Славянске. Ну конечно, от Максимов я просто. просто ну, может быть где-то но, но, новенькие были, новенькие. Где-то, где-то может быть и Максимы были. Ничего на страшного складах. в этом не вижу. Не, прикольно, наоборот, я имею в виду, то, что сохранилось вооружение в ну, состоянии нового. Ну сейчас, на данный момент, слава Богу, у пацаны в основном там на М2 сидят, хорошие такие бронебойные товарищи, пробивает хорошо, потому понятно. что там калибр большой, дальность большая, там больше двух километров лупят, поэтому, понятно, понятно. ну, мне нравится, когда ваши, э, ваш, как этот Коношенков, да, Рассказывал, что уничтожили, а нет, это не Коношенков, это, кажется, Ваша Скобеева сказала, что уничтожили тысячу Байрактаров. Когда представитель компании-производителя Байрактар сказал, что мы вообще-то за все время произвели всего 300. Ну, не знаю. Я, я не могу сказать, да или нет. Что не видел, не знаю. Не подтверждает. А камере. первые три месяца наши давали, как бы это сказать, помягче звездюлей вашим чисто на советской технике. А так, как говорится, тут письками мерятся. Нет, тут вопрос нет. не, не мерятся. Вопрос заключается в том, что зачем Россия напала на Украину. Вот этот вопрос мне непонятен. Не, мне понятен. Не понятен, мне интересно, как россияне для себя это объясняют. Вот как вы для себя это объясняете? Защита людей. Защита народа, Каков российского, проживающего на Донбассе, Луганской. Подождите, в 2014 году не было никакого российского народа, проживающего на Донбассе. Сейчас. Извиняюсь, у меня телефонный звоночек. Сейчас переключусь. Не было никакого российского народа и граждан Российской Федерации э, до того, как появились ваши диверсанты, на территории Донецка и Луганска. Вот когда появились ваши, тогда появились граждане Российской Федерации, российский народ. Что такое вообще российский народ, непонятно. Потому что народ имеет какие-то отличительные черты. И российский это не народ. Русский народ есть, насколько я понимаю. Есть украинский народ, есть дагестанский народ, там, хотя у них там тоже нации, но российского народа не существует. Есть российское население, граждане Российской Федерации, но народа. Ой. Здравствуйте. Приветствую. Как дела, как самочувствие? Ну, как говорят в Одессе, спасибо, не дождетесь. Понятно. Я не из Одессы, нас... я донечанин из Киева. Я из Запорожья, у нас тоже так говорят. Слава Украине. Как и в Одессе. Слава Богу за Украину, за всех живущих в ней, за наших героев, которые защищают эту Украину не жалея своей жизни. Хай Господь благословит их и поможет им одели, одержать победу и выгнать все нечисть этих бандюков с территории Украины. Во имя Иисуса Христа. Поддерживаю. Поддерживаю. Молимся. <как> <как> меня Юра зовут, а вас как? Артем. Приятно познакомиться. Ну, я здесь в основном ищу россиян. Я их показываю. Чтобы у наших э, сограждан не было иллюзий по поводу россиян. Потому что ну, я да. бывало сталкивался с нашими, э, которые говорят, ну есть же там и хорошие русские. Я говорю, ребята, у них хороших русских полпроцента. В плане да. того, что не, не то что хороших, а понимающих. Вот так вот. А все остальные заражены вирусом фашизма. Они... Однозначно. Поэтому не ищите там чего-то хорошего. Железобетонный забор, ров и морозостойких крокодилов. И чтобы вот с да. ними вообще не общаться. Нормально с цивилизованными странами общаться, с ними не хочу. Что тут, что тут говорить, если у них мышление рабов? Рабов. Они просто рабы. Они боятся да. и все. Да. Они боятся за себя слово сказать. Я уже не говорю там за кого-то. А за себя. Сколько домов повалял этот Путин. Своих же поубивал. Гражданских. А они за него Но держат. Но царь-батюшка. Царь-батюшка. Да. И, как у я... угрозный. Да, слушай. Я, вот, я общался с ними. Он говорит, я против войны. Я вот против того, чтобы... Я говорю, придет повестка, пойдешь... А что делать? Пойду. Ну, я, да, говорю, так как же? я говорю, так как же ты против войны? Да. Я тоже с ними много общаюсь. Я говорю, тоже повестка придет. А что мне в тюрьму садиться? Я говорю, а что застрелиться? Если у тебя будет выбор застрелиться или в тюрьму сесть, так может лучше в тюрьму сесть тогда уже, если на то пошло. Чем застрелиться. Я, я говорю, смотри. Ты, смотри, ты да. в Украину придешь ты стрелять будешь. Нет, тут ребята, говорю, умеют стрелять, говорю, и положили ваших уже, ой-ой-ой, сколько? Ну, уже вы, дв... да, 220 тысяч да. что-то такое, Последний вы, вы, говорю, гражданских положили в Мариуполе, говорят, около 100 тысяч. Вот вы с гражданскими умеете воевать, а с военными-то вы не умеете. говорю, запомните, говорю, по истории, говорю, армию победить можно, народ нет. Да. А вы, говорю, разозлили народ. 40 миллионов Все, люди... Да, заграбли и завилы. Все, ребята, вам хана, вы уже все проиграли, вам уже нечего тут делать. Убирайтесь, пока не поздно. Они не понимают этого. Они пока вот конкретно по морде не получат, пока им там э, наш, наши пацаны с полмиллиона не накрашат, они не поймут этого. А да. может быть, может быть, и даже тогда не поймут. Потому что у них действительно, вы правильно говорите, у них состоит, я бы даже сказал, не раба, а крепостного. Почему? Потому что они гордятся своими боярами, своим царем-батюшкой. Раб, он, он все-таки ненавидит своих рабовладельцев. А эти, эти любят, они хвастаются yeah. друг перед другом. На, на, наши, наши богачи, вот они самые богатые. А то, что они вас обворовали, они не, по, не хотят понять. Yeah. Да, я ему говорю, вы, говорю, вот не поняли еще до сих пор, вот как вы говорите, и я ему говорю, говорю вы, наверное, не поняли, говорю, вот эти денежки, говорю, которые мост построили, но ну, не только мост, а которые на войну идут. Если бы в карман, говорю, положить вашим пенсионерам и российскому народу, то, говорю, вам не надо было бы войны Путину. Он бы сидел в этом кресле, его бы никто убрать не мог, бы, его О. бы в жопу целовали бы, и все, если бы он своему народу положил. А он народа положил кучу, молодого народа, 20-летних пацанов, говорю, пачками туда много украинцев ложатся. Но, говорю, ваши, говорю, лежит гораздо больше. И вы, говорю, еще что-то... Сказки рассказывайте. Без бабла остались, а он все в карман свой ложит, чиновники ложат. И что тут говорить? Проблема в том, что у нас гибнут, как, как вот это у нас говорят: у нас на двух военных три высших образования, а у них на двух военных три срока. Поэтому у нас да. гибнут как раз вот элита нации, а у них ну, далеко не элита. Вот далеко. Однозначно. Да однозначно, убийцы, развратники, садисты, вот и все. Так что так. Я вот с, с разговаривал вот буквально недавно. Вот он там, вы, это вы хотите в эту гейропу, там, туда-сюда. Я говорю, слушай, я говорю, у меня такое ощущение, что тебя вот в детстве кто-то из представителей этих обидел. Потому что ну, почему у вас такая фиксация? Ну, они геи там, ну это их проблема, они там у себя в квартире. Не нравится, ну они же не заставляют тебя смотреть на них или еще что-то. Я просто-напросто говорю, у вас ксенофобия. Говорю, так, такая же ксенофобия, у вас к представителям других религий. У вас такая же ксенофобия к представителям других наций. Почему? Он, мы не, не. Я говорю, как-то не? Говорю, сколько кличек у всех наций? У каждой нации есть кличка. Каждый, они, они всем нам придумали клички. И самое смешное, да. что они вот это вот Россия для русских, они кричат, но большинство из них мечтает получить американский паспорт. Ага. И, и всех чиновников, власть имущих в Европе загнивающие, живут и да. учатся. Дети. И я говорят, что она загнивает. И бабло, основная масса была, пока они начали арестовывать. Основная масса была либо в Америке, либо в Европе. Да, да, да. Ладно, я пойду да, дальше. Мне, мне давай, надо... давай, Заби... хай Господь благословляет, уберегает и защищает тебя и весь твой дом. Давай, Счастливо. Дякую, дякую.